Подарки – это всегда радостное событие, а к Новому году еще и долгожданное. В преддверии праздника благотворительный фонд Возрождения Микаила Гуцериева вновь проявляет свою заботу о детях, даря им радость и надежду. Порядка 75 коробок, в каждом 8 чемоданчиков с презентами забирает Джайрахский район. Благодаря руководителю фонда «Софмар», основателю Микаилу Гуцериеву и фонду «Софмар», все маленькие жители Джайрахского района, это дошкольные учреждения, школьные учреждения, дети участников СВО получают на Новый год подарки. Мы все прекрасно знаем и помним, как мы сами ждали этого дня и как мы ждали этих подарков. Соответственно, и помимо того, мы стараемся и каждый год включаем 2-3 населенных пункта пригородного района, расположенных ближе к Джайрахскому району, чтобы и там дети дошкольного, школьного возраста получили эти подарки от фонда «Софмар». А это вторая точка, откуда гостинцы, около 1500 подарков, забирают подведомственные Министерству культуры учреждения. Каждый ребенок сможет ощутить волшебство новогодних праздников. Сейчас подарки разгружаются и готовят к распределению по школам. Новый год считается детским праздником, но вместе с тем взрослые тоже любят этот праздник. Хотелось бы отметить, что Михаил Саварбекович вообще как меценат, я вообще восхищаюсь этим человеком, глубиной его ума. У нас есть девочка Калоева Асета, она арфистка, закончила с отличием Санкт-Петербургскую консерваторию по классу арфа. Арфистка, очень сильная девочка. И вот он ей подарил, купил арфу, очень такой вот американская, она одна из лучших арф считается в мире. Вот за это тоже хотелось бы отдельное спасибо ему сказать, что он не забыл эту девочку. Фонд Возрождения активно поддерживает различные социальные проекты, и эта новогодняя акция – яркое подтверждение его стремления сделать мир лучше. Чуть более недели назад 2000 подарочных боксов от Микаила Гуцериева получили дети с ограниченными возможностями здоровья. Это добрая традиция и вообще вот цель, которую преследует Михаил Саварбекович, когда поощряет работников культуры, она очень благородна, потому что люди творческие, они очень ранимы, и любое внимание к ним проявленное, оно потом сторицей возвращается к нам в виде шедевров в культуре, каких-то произведений искусств. Потому что мы очень благодарны и очень чувствительны к любому проявлению внимания. Огромное ему спасибо за это, хочу сказать, от лица всех деятелей культуры республики, за то внимание, которое он нам оказывает, за ту помощь, которую бесконечно он проявляет. Новогоднее чудо для тех, кому это чудо так необходимо. В списке получателей и воспитанники музыкальной школы Малгобека. Для них особенно приятно видеть заботу и поддержку Микаила Гуцериева. Я как представитель творческой интеллигенции Республики Ингушетия хочу сказать, что поистине творческий человек, благородный человек и человек, который рожден для помощи, и ему, наверное, дано Всевышним и огромный талант, и огромное большое сердце в этом, так скажем, тяжелом мире сегодня помогать, творить, создавать. Я считаю, что это великая миссия для него. Сделать мир ярче и добрее. Такие акции не только радуют детей, но и вдохновляют общество на добрые дела, создавая атмосферу единства и заботы. Каждый ребенок ждет встречи Деда Мороза и, конечно же, подарков. А подарки, конечно, непростые, они очень достойные подарки. Это собранные с большой любовью, большим сердцем. И, наверное, от Микаила Саварбековича подарков больше ждут дети, потому что они всегда бывают какие-то интересные, что-то с каким-то дополнением. Большое счастье для человека – это обрадовать детское сердце, потому что детское сердце, оно невинное, оно очень такое благородное, чистое. И, так как говорится, когда ребенок находится, так скажем, в этом состоянии вот этого детства, да, где волшебный Дед Мороз, Снегурочка, праздник, Новый год, эти все ассоциации несут одну и ту же задачу – подарить детям праздник. И, безусловно, когда появляется, так скажем, в роли Деда Мороза наш замечательный Микаил Саварбекович и оказывает вот именно вот такую вот, понимаете, положительную динамику хорошего настроения Нового года, когда дети получают подарки, это просто здорово и замечательно. Поэтому низкий поклон всем, кто сегодня в этой команде работает. Огромное спасибо. Дал Тахана Ши Техину, дал Вилвол Микаил Саварбекович.
Волшебство по силам каждому. До Нового года осталось совсем немного, а значит, есть еще время поделиться чудом с теми, кто так этого ждет. Это далеко не последняя акция, проводимая для детей в преддверии Нового года благотворительным фондом Возрождения Микаила Гуцериева. Хава Гагиева, Тамара Хашагульгова, Хасан Евлоев, Магаз 24.